Большинство трупов не забрано, мы забрали какую-то часть у убитых, амуниции, документов, оружия и так далее. сейчас находятся в широком. Санитарная обстановка там, конечно, на грани катастроф. Как мирные разрушения? Практически мирных жителей вообще не осталось. Речь может идти про несколько человек, которые ну, находятся где-то в подвалах и так далее, кому мы ну, не достучались, не смогли вывести и так далее. Вчера вывозили последних людей, еще раз прошли село, нашли около 10 человек, тех, кто не хотели уходить. Мирных жителей на данный момент в селе нет. Про потери со стороны мирных жителей нам ничего не известно. И, ну, в общем-то, я думаю, что с мирных удалось эвакуировать в полной Разрушение очень большое, село уничтожено на 60-70%. В результате артиллерийского огня противника. На каком сейчас расстоянии нашей позиции? И вот, и близко, как близко под, подошел? К огромному сожалению, та ситуация вот этого перемирия, когда ночью оттянули, приказали оттянуть бронетехнику и перестала работать артиллерия. И так как бой был ночной в день перемирия и полноценно занять вот выстроить полноценную линию обороны не было возможно. Враг через Завел небольшую группу людей И сейчас Восточная часть села Фактически На ней находится противник Западная часть села Полностью доминирующие все высоты Занимаются нашими исками. Центр села является такой Да, да, в первый же день э, перемирия они прямо же ночью завели два танка, э, боевую машину пехоты э, и с ними э, утром атаковали наши позиции. А по другим позициям? Страница Саханки? <как> У них очень тяжелая обстановка. Помощи на данный момент с севера нету. С России тоже подкрепления не приходят после вот этого танкового боя. То есть все, что было с Россией, это вот эти танкисты, которых послали на широкие позавчера. У них плохая в Саханке обстановка, малое количество людей. На самом деле фронт, вот этот южный, у них фактически находится в состоянии такого, ну, гроги, Полу, полураспада. Полураспад. Я думаю, что если бы не перемирие и плотная поддержка ЗСУ... И нам бы полную, плотную поддержку ЗСУ, то выход на Новоазовск и, возможно, даже на границу в течение 5-7 суток был абсолютно возможен. А как дальше? Как вы думаете, насколько будет в перемире, если чеки не потеряет Ну, я думаю, что все будет как всегда. То есть сначала это будут небольшие стычки, разведгруппы, маленькие перестрелки, вещи. Далее арт-налеты, сначала редкие и так далее, а потом все более и более тяжелые. А потом без фактического выхода из перемирия мы снова вернемся в состояние необъявленной, необъявленной мясорубки. Ну, ничто меня не настраивает на оптимистический лад. Я не верю в то, что эти люди слушаются к голосу разума и так далее. Сейчас они могут добить до Мариуполя? нет. На данный момент, ну, безусловно, есть системы типа Торнадо и Смерча. На самом деле, такие системы могут добивать донецкая почти до Днепропетровска. Вопрос не в этом. Основная система, БМ-21 Град, собственно говоря, добивать до Мариуполя сейчас не в состоянии. Это однозначно. Они пытались нанести в первый день наступления удар как раз по тем же блокпостам на восточном, по которым они тогда нанесли вот этот самый страшный удар градами. Они пытались нанести, и снаряды легли в 3-4 километрах перед нашими позициями. Это максимальная дистанция для их выстрела на данный момент. Мариуполь, Мариуполь обстрелян со стороны Новоазовска Широкина, быть не может. Дистанция уже недостаточна. А вот был обстрел Сартаны, это же практически когда шли бои уже там. Конечно, если вы, посмотрите, если вы посмотрите на карту, Сартана находится намного сервернее и она вы, выпечена очень сильно за основную часть Мариуполя, за основную часть Мариуполя. она северо-восточная значительно. На север Азов не проводил наступление, соответственно наступление на Павлополь никак не могло прикрыть Сартану на самом деле. Задача была прикрыть основной массив города. Мы, ну, мы к сожалению, всего-навсего а, полк неполного, не не состава с достаточно легким вооружением. Мы не можем наступать на... так та, та огромная ширина наступления, почти 40 километров, и так абсолютно ненормально для подобного подразделения.